Віка, папа сказав, що це наш сімейний мюзикл, і я буду в ньому у головній ролі. Не знаю навіщо, але мене розбудили о 3 годині ночі. Так, по п'ять утра. Доброго утро. Сінок, куди ти їдеш? Куп-куп! На молі. Синок, ти в їдеш? Синок? Поехали наверх. Сонце в ілюміна золотий промінь, час розчиняється, мов тихий помил світ стається далеким, залишився. в кто это маленький греческий салат? Молодец. Ого. И что, солнце, да? Что, да. после Вильнюса дуже ярко, да? Молодец. Мама. Мама. Ну что, сынок, добрались? назад. Только, ну блин, очень ветрено. Твое первое море. Смотри, ты для відпочити. Цікаво, а де він? Доброго ранку. Значить план. Дожидаємося обіду. Матвій уснет з мамою. Ми тут на морі. Беремо байк на прокат і треба розвідати сюди в гори. Тут є пещера, тут є монастири. есть музей неандертальцев. В общем, много местяков. А потом по контуру, по подморям вернемся. Должен успеть за 3-4 часа, пока обеденный сон и перекус. CRETCHIN Так, я снесся отсюда по бездорожью. В заброшенный город на берегу Дамбы. там скорость, там какой-то стоп и прострелена пулями знак Тут бэх. Пустеля дика пив летить, корк забытый там лежит, Байк крови не має світ для мене тільки Так, Серпантаин чув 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 туда, короче, далеко. Отсюда вон туда. Значит, до моря осталось еще километров, не знаю, 20 -30. Завод С 1925 года. Велирка с дерева. Я думаю, нужно что-то взять. Сначала вот это мне пригляделось, но ну, самое сокровище все да, спрятано. О, О вино. Красное, белое. Берем. Зустрічає край землі, хвилі шепочуть Несуть таємниці свої Гори здіймаються, торкають небо шлях без кінця він кличе. А вы шумлячих пісня не умирает, Песок, пено. Вот это я добрался. В общем, вот там, там поехали баги. Легковушки не смогли подняться. Вот это вид. А самое крутое, тут где-то пещера. Короче, я вангую, что нужно сюда какой там пляж запрятан ух ты я увидел вон там люди высоко в горах наверное там пещера короче есть тут проход условный конечно уже все ноги в крови Она есть. Ух ты. Воу. Ну что, малыш, заправился? Палочки. Давай еще газа немного шлях. Ты чуєш їх, чи бачиш горизонтом. Интересно, как там татка провел свой час.